Я приветствую всех на нашем канале. Сегодня видеообзор посвящен дровницам. С помощью этих дровниц можно очень красиво оформить зону камина. Дровница – это важная часть интерьера. Она не только красивая, но и очень функциональна. Дрова будут находиться в одном месте, под ним будет мало ссора. И причем, вы знаете, ведь их можно подобрать под любое оформление камина или под любой интерьер дома. Есть дровницы, выполненные в черном цвете, в золотом, в бронзовом. Все они очень красиво смотрятся. И вы знаете, к ним еще великолепно подойдет стойка для аксессуаров. Всегда возникает вопрос, куда повесить разные совочки, метелки, которые назначены для камина. Вот именно стойка под аксессуары спасет положение. Кстати, все эти дровницы будут великолепным подарком для ваших дорогих и любимых мужчин. Причем можно ведь не только на Новый год, но и на 23 февраля. Вам никуда не нужно ходить. Всего лишь один клик, и вы у себя будете иметь такую красивую дровницу. Все это можно купить вместе или по отдельности. Заходите к нам в интернет-магазин, делайте удачные покупки. Конечно же, оставайтесь с нами. Все эти дровницы выполнены из кованого материала. Они очень прочные, устойчивые и, как я уже сказала, вмещают в себе большое количество дров. И самое главное, что дрова у вас всегда будут сухие. То есть ваш очаг разгорится быстро и без проблем.